Творча група громадського регіонального телебачення «Сків» Сьогодні 1 апреля в День сміху. Вирішили перевірити Є єсмітство юмора у подальчан. Сьогодні день сміху, день гумору. 1 квітня. Знаєте таке свято? Чи зможете ви розказати якийсь нам смішний анекдот або якусь і ну, смішну історію свого життя? Вся життя наша сміх. юмором не можна. Це вам від депутата Олега Янчевського. Всього найкращого. Будьте здорові! Було три друга, в общем, і три алкоголіки. Вот. Ну и, значит, один из них помер. Ну и эти два приходят к нему на похороны. И один к другому говорит, слышь, Коля, сегодня, сегодня, Ванька выглядит хорошо, говорит, ну да, я думаю, три дня уже не пьет. Наше правительство каждый день нашу жизнь становится, делает все интереснее и интереснее. Поэтому я не знаю даже, что вам рассказать. еще пожелать жить. Жителей... чтобы просто-напросто э, жизнь даже была веселая. Чтобы в любых жизненных ситуациях людей сопровождала улыбка. Как Вовочка появился на свет. Он. О, мать, он приходит домой и спрашивает, получается, мать, как он появился на свет. Появился он мать рассказывает ему, появился он на свет. Я плюнула стаканчик, мама плюнула стаканчик. В э, конечном итоге ты появился Вовочка на свет. Но он бежит в школу на второй день, он бежит в школу и такое тоже, я говорю, Анечка, плюс стаканчик. Она, зачем, Вовочка? Плю, я тебе на утро покажу. Показываю, получается, он бежит обратно домой, она плюет стаканчика, он бежит обратно домой. И в конечном итоге э, тоже он на утро просыпается, видит в стаканчику таракан. И второй этот, мам, пап, убейте, пожалуйста, внука, а то у на руках на, на сына не поднимается. Я бажаю всім успіху, радості, сміху і добра, любові, удачі. Коли я йшов додому, де нас темно, ночу з клубу. І завертав до хати, темно, нічого не видно, було. Дивлюся, щось виблизько з темноти. Я тільки приближаюся, а там видно два рога, копито і два глаза глази сміють. не то зрозумів, що то вже сусідський бик пущений. Саме хороше, весілої життя. Був цікавий розіграш, коли я вчилася. Училась в Одессе и меня решили разыграть мои одногруппники. И вот так вот они сказали, что мне нужно идти на пересдачу к преподавателю, который был очень-очень строгим. Я набралась мужности, мужественности и пошла к нему. И прихожу, говорю, здравствуйте, можно вам рассказать, ну, рассказать то, что я должна вам пересдать. А он стоит так удивленно, слушает, слушает меня все рассказала. Ну, в конце концов, он похвалил меня, сказал, ну, молодец, ты все выучила, но у тебя и так хорошая оценка. Чтобы было много смеха у вас, радости и веселья в жизни. Был такой случай, я не знаю, как это назвать правильно. Я упал с третьего этажа в центре города, 4 часа дня. И поломал только ногу, две руки и позвоночник. Но остался живой, но тоже это было 31 марта или 1 апреля. Вот на этот праздник я випав звичайно, я не подстраховался, и і випав з балкону. Ну, не сильно смішна історія, эта, эта така ну так от случилось. Гарне свято, всім здоров'я, добра, достатку, сміху, багато радості. Хай всім задумам э, передує э, міцне здоров'я із вершенням планів. Мені получается, в печенье, називається Орео. мы там є. Подлож... Там есть начинка, и мы не нач... мы начинку убрали, а туда положили зубную пасту. И О, мы дали, и съ... ну, съели, а потом все это выплюнули сразу. Снова здоровья, подруги, э, частейше усмехаться, потому что смех – это залог здоровья и продления жизни. Едет крокодил Гена и везет в Уральск, останавливает их в полицейский и говорит, Снимите черепашку, а черепашка отвечает. Я не сруль, я чебурашка. Как-то взяли на подводные ныряния китайца, россияна и украинца. Ныряет китаец, продержался 30 минут. Публика в шоке, говорит, как же у вас так вышло. Говорит, йога, ныряет россиянин, продержался 50 минут. Публика в шоке, как же вы так вышло? Той говорит, э, долго тренировался, ныряет в Украине, сейчас, два, три, вы ныряет. Публика не может оторвать глаз. Один говорит, как же у вас так вышло? Той говорит, а у меня плавки за козырек зацепились. Попадает гаишник ну, на небеса. И у него спрашивают у Бога, вот, куда мне, ват или в рай? Богу вот, думает, не знает, Он говорит, ну, наверное, пойду и отправлю в ват а он думаю, думает, думает, ват не выгодно. И спрашивает, а можно я на перекрестке стану? Кумы, у вас сзади спина била. Дебила, а била кумы? Да била кумы? била, била, Прекрасного настроения, юмора и позитива больше, чем... То, что сейчас навалилось на нас с коммуналками и со всеми. Я могу рассказать веселую историю. Как мы все пройти, забрали танк, да? Вот это могу забрать. Когда они заснули, мы ночью подкрались, а да, у них угнали там. Кто-то могу рассказать. И флаг свой с флаг Украины флаг, прямо у них там в этом блокпосту ихнем. Они когда проснулись, они не могли понять, что случилось. Очень хочу, чтобы больше в жизни нашего жителей нашего города было положительных эмоций, чтобы было чему радоваться, чему смеяться, и безусловно тогда и, и жизнь будет казаться лучше. Заезжаешь машинкой вечерком в гараж, раз где-то там на полочках просмотрелся э, спиннинг, удочка. Ну что ж делать, рыбак это уже я говорю как за него, он быстренько хватает удочку туда-сюда. Не, самому как-то скучно. Наверное, я возьму собачку с собой. Забегает за гаражи, копает пару червячков, бегит на рыбалку с таким поднятием. Все, чтобы от чтобы это боже не вырвешься. С рутины этой социальной. Присаживается на стульчик, все. Один карасик пошел на поплочек, второй, третий, птички поют, камышовочки это. Он такой довольный, сигаретку закурил. Глядь так на поплавок, Расцарцарцар. -рас О! Еще карасик. И такой поднятие духа смотрит на тот поплавок. Оттуда, откуда не возьмись, выплывает корова. И говорит, мужик, дай закурить. А он приподнимается, так говорит, как дед Чукар из стульчика. И... и так раз и на собачку. На меня не смотреть, на меня не смотреть. я сама ну, всем вообще веселья вообще радости и благополучия, чтобы все вообще радовались жизнью. Жизнь вообще Жизнь прекрасна по весна. Усі добігла кінця наша акція до першого квітня. Ми благодарим за підтримку депутата Олега Інчевського. Як ви побачили, подільчани не одразу можуть згадати анекдот якийсь какой-то з життя. Ми бажаємо вам гарного настрою, не дивлячись ні на що. Будьте завжди на позитиві. Я ночу салату захотів, цьому роду заповідала. Сьогодні 1 квітня. Історія, існує. Чому? Я забув слова. you yeah.